лесу блуждал. Третий год как мог, так и выживал. Дрался с кабаном, с волком и лисой, а медведя он задушил змеей. Разбегайся, лесная братва, это сенсей, нам с вами хана. Лучше опасаться этого детину, он с одной руки вынесет кабину. Собака и дракон, волк, лисица и геккон. Даже снежный человек, с ним не справятся